С какой целью ты встаешь каждый день? Куда ты идешь? Кем ты себя видишь через год? Основная валюта нашей современности – время. Действуй. Рискуй. Голод. Вот что нужно для достижения успеха. Все в твоих руках. Не смотри на других. Побеждай свой результат. Неважно, с какой скоростью ты движешься. Главное – действуй. Неважно, что кто-то сильнее тебя и сейчас. Главное – становись сильнее сам. Не позволяй ставить себя в рамки сомнений и страхов. Побеждай. Проигрывай. Используй каждую возможность на пути к своему успеху. Человеческий дух непостижим.